Не, ну вот Бульбаш был смешной, я такой, вообще-то у меня есть имя. Белорусская черта — объединяться, что-то держаться вместе. Не надо там школьников, студентов контролировать, просто предоставьте им площадку. Какой актовый зал вы написали завучу по воспитательной работе? Знаешь, как в песне? Да, периферия. Вы думаете, комики, которые сейчас шутят в России, они актуальны? Там Человек-пчела на сцене. Снаружи свинья, а внутри Люцифер. Это то, что бы я хотел в Беларуси. Свободные рамки, по-белорусски как? Ух, вольные ограничения. Всем привет, меня зовут Катя Раецкая, и это YouTube-шоу «Белорусская мечта». Каждую неделю здесь мы мечтаем о будущем. Какими будем мы, какими будет наша новая Беларусь. Но забываем о важном. В процессе ведь нужно быть счастливыми людьми. А что продлевает жизнь и делает ее лучше, это смех и юмор. И сегодня мы узнаем у нашего гостя, есть ли у белорусов чувство юмора, над чем можно смеяться и над чем нельзя, и как, в принципе, сделать свою жизнь хоть немножечко веселее. У нас в гостях сценарист и стендап-комик Максим Коновал. У нас в гостях сценарист и стендап-комик Максим Коновал. Привет, Катя. Привет. Какой твой любимый анекдот про белоруса? Анекдот про белоруса? У меня анекдот про определенного белоруса. Просто, мне кажется, анекдоты, они все на стереотипах каких-то. То есть обобщение такое, которое всегда не сильно хорошо работает, потому что нельзя говорить, что там все белорусы только такие, все американцы только такие, все украинцы только такие. Поэтому это круто, что есть анекдоты про белорусов, что значит о нас там что-то знают в мире, там любители картошки, терпеливые, не знаю, что-то еще. Ну, если в эфире звучит слово «драник», например, сразу все-таки Да, как немножко это нас склеивает. Кстати, много же анекдотов, там, Беларусь, бульбаш, есть словосочетание бульбасрач, соседи нас так называют. Это хорошо, когда есть хоть какой-то бренд, или это не самый лучший вариант, и есть ли смысл культивировать это там в шутках, в стендапе, в программах? Я бы, наверное, я бы менял уже такое представление о белорусах, что это бульбаши, любители картошки. То есть даже когда я выступал в Украине, все там подходили мужички эти подпитые после выступления, такие, вот бульбаш был смешной. Я такой, вообще-то у меня есть имя. Сам ты бульбаш, понял? И дальше непередаваемый, непереводимый текст, да? Да, просто я не знал, что ответить. Но обычно это я про себя же думал. А всегда говорил, спасибо большое, раз вам понравилось. Благодарю вас. Спасибо за ваш фидбэк. Ты как-то шутил, смотрел белорусское телевидение, потому что был наказан. Наше белорусское телевидение, это действительно страшно и грустно? Или там есть я приезжал, когда в Новополоцк. Известный этот вот. Да. И у меня, отец, у меня вообще всегда у отца включен телевизор. Я думаю, у многих отцов. Белорусское ТВ? Да, он засыпает под ним, ты вечером приходишь, выключаешь, и я смотрю. Это классика. У меня так было, когда я жил уже не с родителями, там созванивался с мамой по скайпу, еще когда в университете учился. Мама там расспрашивала, общение. Потом заходил отец и говорил, а я телепанораму смотрю. У него всегда была сводка, что он в данный момент смотрит по телевизору. И я всегда приезжал, телек этот включен, и там бесконечные какие-то шоу. И я уже не вспомню, то есть там, понятное дело, и белорусские какие-то шоу, и российские, тоже «Кривое зеркало». И я смотрю, и мой отец там что-то, га-га-га. И я такой, папа, что смешно? Он такой, ты не разбираешься, я эксперт. Я такой, окей. И там Человек-пчела на сцене. В таких больших штанах клоун. Ты такой, батя, отличный выбор. Я как-то прочитал, всегда спрашивает того мальчика, каким ты был, понравился ли бы ему тот мужчина, каким ты стал. И я думаю, если бы Человек-пчела себе 5-летнего, я буду жу-жу-жу-жу-жу. И пацан такой, респект. Пойду, наверное, вставлюсь, потому что хуже точно не будет. И, может быть, твой отец, кстати говоря, ближе к истине этой белорусской мечты, потому что смех – это же выработка гормона эндорфина. Эндорфин – это гормон счастья.
Может быть, если в каждый дом по жу-жу-жу, или там прописать раз в неделю обязательно смотреть стендап, или, я не знаю, читать анекдоты эти сзади в «Комсомольской правде», знаешь, может, тогда белорусы будут веселее, бодрее, гормон счастья поступает в тебя на постоянной основе. Ну вот да, поэтому я и думаю, что если человеку нравится такое, ну пускай, это достаточно безобидно, ну пожужжал, ты там посмеялся. Ну, наверное, да, потому что ты правильно сказала, что мы как бы современное поколение, мы там в ТикТоке залипаем тоже, наверное, над вещами, которые там следующее поколение не сильно поймет. Мне так нравится, что ты сомневаешься, что вот эта свинка, целующая кота, или там собака, которая врезается куда-нибудь, что это, интеллектуально, конечно, но следующие просто не поймут, не оценят. Не, ну да, я надеюсь, что они не поймут, потому что если они такие, а вот это респект, давайте всей семьей посмотрим. На большом экране, а можно перевернуть изображение? Но ты сказал, что если им это нравится, пчелы и собаки, а есть вещи, над которыми нельзя шутить? И почему в Беларуси нельзя шутить, не знаю, там, про политику, религию, то во всем мире шутят и про расу, и про войну, и про ужасные происходящие события? Ну, мне кажется, здесь все исключительно внутренняя дилемма самого человека. То есть понятно, что да, сейчас есть множество ограничений, и ты не можешь подшутить, особенно там в Беларуси, над многими вещами. Ну и там равно так, как и в России. Но я всегда для себя думал, что единственный критерий для шутки – это смешная она будет для людей или нет. Как ты это узнаешь? Там, не знаю, рассказывая там на каких-то открытых микрофонах, форматах, где там комики рассказывают свой новый материал. То есть, понятно, ты для себя внутренне решаешь, про что ты хочешь шутить, про что не хочешь. Но я видел многих комиков, которые там, да, и там, не знаю, про болезни какие-то, про смерть. И если зритель над этим смеется, ну почему нет? Ну, мне так казалось. А нет какого-то такого морального кодекса стендаперов, в котором ты такой, сейчас там пандемия, нельзя шутить про смерть. Сейчас там военные действия, нельзя шутить про войну. Сейчас политический кризис. То есть подстраиваются ли шутки под то, что происходит в стране с конкретными людьми? Ну, мне кажется, хорошая комедия должна подстраиваться, безусловно. Поэтому вот мне очень понравилось, я недавно смотрел подкаст с комиками, которые уехали из России после начала полномасштабного вторжения. И там у Арианы Лалаевой, осетинки, ее спросили, не боитесь ли вы, что в эмиграции ваша комедия потеряет актуальность? Она говорит, а вы думаете, комики, которые сейчас шутят в России, они актуальны? Ну, понятно, это не вина комиков, где-то. Но они шутят над вещами там, вот у меня жена, конечно, выдает. Я, представляете, проснулся, а она не спит. Не знаю. И люди такие, да, очень актуальная комедия. Жена не спит, ничего себе. А есть ли такое белорусское сообщество стендапа? То есть мы про российское, к примеру, знаем, мы можем назвать людей по фамилиям. В Украине есть «Квартал», в России есть Comedy Club около, и КВН еще, извините, что я так всуе. Белорусское сообщество существует ли, и кто у вас авторитет, не знаю? Допустим, я жил в Украине, то мне было приятно, там что появлялись какие-то там белорусы, которые там или оставались в Киеве там долго, или там появлялись, но мне всегда было приятно провести время. То есть вот это вот есть какая-то белорусская черта, объединяться, что-то держаться вместе. И сейчас там всегда мы, вот когда переехали в Польшу, то мы тоже объединились с белорусскими комиками, которые здесь оказались, в комьюнити. Пан-стендап, что-то начали делать какую-то стендап-комедию по Польше, по Европе. Ну и так приятно, знаешь, там у нас чат на 1 человек, там кто-то в Варшаве, кто-то в Белостоке, кто-то в Гданьске. Мы такие, мы, белорусы, держимся вместе и ставим индустрию на колени. А почему важно так объединяться? Казалось бы, стендап-комик, как артист, должен хотеть быть один, он самый лучший. Почему важно объединяться белорусам, в том числе любых профессий? Ну ты как ребенок. Отшивись. Вот возьми веточку и сломай ее. А вот теперь сломай веник. Белорусский понимаешь? Народный. Да. Это не пословица. Нет, это Тони Робинсон. У него начало его мотивационной книги. Да, он решил сделать отсылку к очень банальной притче ВКонтакте. Есть белорусская народная такая поговорка, что берешь веник и не сломаешь. Подписывайтесь на Катин канал. Вот этот. Белорусская мечта. Вот. Будут супер гости, супер интервью.
Супер Беларусь будущего построим вместе с вами. Ое. Окей. Может ли человек, правильно пошутив, вложив туда интеллектуальный какой-то подтекст, не знаю, изменить что-то в стране, вдохновить людей на какие-то хорошие перемены, не знаю, в своем дворе убраться, в конце концов? Хочется верить, что не только ты несешь типа ха-ха-ха, ну все, поднялся настроение, а на следующий день уже обнулился снова. Да. А что что-то оставить в человеке. Такой, знаешь, как сорнячок посеять у него в голове, чтобы он там где-то мог разрастаться. Нет, я имею в виду, как сорняк растет, что он очень бесконтрольно, ты не можешь это проконтролировать, но очень буйно. И посадить, да, что-то полезное, но чтобы росло как сорняк или как бамбук. Очень белорусские шутки у тебя, все вот эти около. Да? Ну, я полол в детстве очень много грядок. Так ненавидел, ты любила. Ты знаешь, да, что если ты порол бураки, если ты полол бураки по версии сестер Груздевых, то человек обязательно добьется. Да, блин, получается... Да, и поэтому у меня получилось. Так, а белорусское телевидение или белорусская комедия тебе какие-нибудь травмы наносила? Я так поняла, что «Кривое зеркало» российское. Да. Ясно? А что с белорусским? Это не смешно, поэтому ничего нельзя вспомнить? Цензура, поэтому там особо не разбежишься, когда тебе говорят... Вот у нас есть шутка про национальную библиотеку. Нет, про национальную библиотеку не надо. Это алмаз. Это алмаз. Поэтому все уезжали в Россию или в Украину, чтобы из-за бугра шутить про Беларусь. Да. Когда ты решила вообще, что такое вот я хочу, как это белорусский кто? Ну, белорусские команды... Схемофор. Христофор, да. Вот тоже не смотрел. Когда смотрел белорусские команды КВН, которые становились чемпионами высшей лиги, и тогда это было смешно. Это БГУ, это ЧП. Меня они восхищали, и поэтому в том числе я там выбирал университет в Минске, где типа классная КВНовская школа, где я там думаю, и я буду там же. Ну, тогда это был такой социальный лифт в отсутствии других. То есть если ты не через поешь, КВН, да, ты мог понимать, что я парень из Новополоцка, из простой семьи, я могу там, верилось мне, что там пройти какой-то путь и оказаться перед Константином Эрнстом тогда же это казалось. Это сейчас То такой... есть Юлий Гусман тебя не вдохновлял, только Эрнст? Да, только Эрнст. Вот. Я, кстати, так вспомнила, что именно КВН через юмор подарил мне открытие под названием Петр Елфимов. Это белорусский певец. Он был в команде РУДН. И запомнила я на всю жизнь шутку. Они делали постановку «Трех поросят». И там что «Снаружи свинья, а внутри Люцифер». Вот такое. Все, что я помню про Петра Елфимова. После этого ходил на все его концерты. Теперь не хожу. Есть проблемка там одна. Ты упомянул Новополоцк. Что смешного, прекрасного и веселого есть в Новополоцке? Да вот в этом и проблема, что там надо прям с микроскопом ходить и выискивать что-то смешное. Ну, вообще такой типичный белорусский город, где есть нефтеперерабатывающий завод, это не типично для любого белорусского города. Но в целом, мне кажется, есть какое-то градообразующее предприятие, где полгорода работают, что-то с утра пришли, через проходную прошли, подышали на этого вахтера, что не пьяные, вечером ушли. И вот, то есть там как-то так достаточно уныленько в целом, это я сейчас понимаю. Но когда ты маленький, ты там находишься в занятиях, что бегаешь по стройке, вы там все нравится, родители приходят с завода, ты такой, они пришли с завода, сейчас посмотрим пчелу, и кайфуешь, вот. И поэтому как-то, знаешь, не благодаря, а вопреки. Ты такой, так много всего серого, надо как-то разукрашивать эту жизнь. И вот в этом настроении у меня сегодня выходной, что-то, я помню, мы с друзьями там вечно ходили по городу, какие-то придумывали пранки, там, знаешь, звонили, там что-то, а вам холодильник нужен? Нет, мы приедем, заберем. Ну, нет, но в целом какие-то такие детские приколы, которыми ты разгоняешься, и потом уже, у тебя есть вот это настроение, что-то там подколоть, там что-то над учителями, там что-то. Марьяна, вы не говорили про контрольную. Как не говорила? А вот так не говорили. Что вы со мной? Да, не говорили. Какие-то такие. У вас спина белая. Это уже потом, когда я достиг комедийного совершенства. Это вырежут, конечно. Но ты не знал, что у вас в городе колония есть?
Пранк. Да, это я узнал позже. Я, кстати, реально не знал в детстве. Потом уже я такой, еще и колония. Вообще потрясающе. 2 предприятия ГРДБ. Да. А есть ли в Новополоцке какая-то там сцена, клуб культуры, в который вы, юные комики или юные пранкеры, могли бы попасть? Вообще, как получилось, что в Новополоцке у тебя случилась комедия? Да вот этого и не хватало как раз-таки. Я бы хотел, чтобы в Беларуси будущего, в нашей идеальной Беларуси, в которой все любят и юмор, и комедию, чтобы как-то, знаешь, там, не знаю, были эти каморки за актовым залом, где... то есть не надо там школьников, студентов контролировать, просто предоставьте им площадку, и они там будут сами кайфовать, самоорганизовываться, сами это. Вот почему мне нравилось в нархозе. У нас был второй корпус, и там был Беларусьбанк на первом этаже, а над вторым была просто огромная площадь, никем не занятая, свободная, и там мы постоянно собирались там после пар, где собираемся? Над банком. Мы собирались, там куча команд КВН с разных факультетов, что-то там друг с другом общаемся, какие-то приколы придумываем, какие-то там миниатюры, не знаю, что-то там шутки, расходимся, сходимся, потом друг другу рассказываем. И вот именно такого пространства, которое бы было предоставлено исключительно в распоряжение там, детей, юношей, где, чтоб не по подъездам пиво пили, Катя, я тебе так скажу, а вот собирались вместе. И вот мне не хватало тоже в школе. Мы, помню, решились в 11 классе там показать какую-то там на выпускной, ну, типа КВН, где там подколоть учителей, там, типа, до свидания, школа, вы все средние, ну, учителям. Ну, грубо говоря. Не, ну, были и хорошие, но кого-то хотели прям зло подколоть, типа, вот ты химица постоянно нас, а вот это тебе в плечи, да, нож в спину, ну, вот такие мы теперь. Вот, и мы такие, дайте нам, пожалуйста, актовый зал порепетировать. Какой актовый зал вы написали завучу по воспитательной работе? Ну, то есть вообще, и мы там, ну ладно, соберемся у кого-то на квартире. И вот этого мне очень не хватало. Точно ты говоришь про ДК, ага, ДК. Я помню, как-то пришел на ледовый каток, приехал в Новополоцк, у меня какая-то ностальгия, я занимался хоккеем. Да. И я такой, зайду на ледовый каток, немножко, чтобы вот полилась по венам вот эта вот ностальгическая кровь. Прихожу, говорю, а можно на каток? Лето. Лед растопили, что тебе там надо? Я говорю, да просто посмотреть на родные трибуны. У тебя есть какое-то разрешение? Я говорю, нет у меня никакого разрешения, я человек просто пришел, ну, вот Новополоцкая моя прописка. Нет, ты должен написать там куда-то в горисполком, чтобы тебе выдали бумажку, чтобы ты пришел с бумажкой. Я такой, ладно, все, поностальгировал и так, в принципе. В принципе, ощущение хватило это ощущение дома, да. Мне иногда вот не хватает этого, знаешь, в Польше. И иногда... Чтобы на тебя наорали где-нибудь? Да, вот я вот помню, ехал в Краков, и я захожу и смотрю на билеты, там место указано, и я вижу, что на моем месте сидит какая-то женщина. И, ну, я вот человек, который вырос в вот этой атмосфере бесплатных поликлиник, вот этих вот, где тебя типа, я думаю, сейчас я подойду, скажу, это мое место, извините, тебе мест мало, вот, полвагона пустых. Ну, Новополоцк, знаешь. Я подхожу, говорю, извините, это мое место, и она такая, хорошо, и уходит. Я такой, наори на меня давай, дай мне атмосферу. Продай мне эту ручку, короче. Да. Не смог. 3 лучших белорусских комика. Слава Комиссаренко, Идрак Мирзаде и, ну, Ваня Усович, он смешной. 3 иностранных комика, которые тебе нравятся, либо там лучших. Луи Си Кей, Билл Бёрр, Дакстон Хоуп. Твой самый большой гонорар за юмор можно в какой-нибудь устойчивой валюте, белорусском рубле? Мой самый большой гонорар за юмор. $600 за корпоратив какой-нибудь. Это с налогами, ребят? С кем шутки плохи? С кем шутки плохи? Блин, сейчас со многим. С белорусским государством, например, шутки плохи, к сожалению. Но, как мы знаем, все изменится, и тогда уже будем насекать этому белорусскому государству по самые помидоры. Картофель, может. По самые клубни. Вот, хорошо. Хорошо, ты уже видишь, чувствуешь, белорусизируешь наш стендап. 3 термина из стендапа, которых вот не знаем мы, простые обыватели и зрители. Термин и что значит? Сетап – это начало шутки, ее некомедийная часть, где ты задаешь «Вчера я вышел из дома, чтобы купить продукт». Потом панчлайн – то, что
ломает как бы представление зрителя, какой-то парадокс, то, что, собственно, вызывает смех. Вот сейчас я к сетапу, который я сказал, не смогу панчлайн придумать, но в целом сетап не смешная часть, панчлайн смешная. И давай еще, наверное, не знаю, третий какой-нибудь такой, чтобы казануть, типа, ну вот такой акт-аут. Акт-аут — это то, когда комик кого-то там изображает, то есть прямая речь комика. Я подошел к отцу, и он мне такой: а что тебе, не нравится пчела? Это вот не нравится пчела, это вот акт-аут. Над кем нельзя шутить? Ну, над конкретным Длинный список человеком. запиканных имен, да? Над конкретным человеком, мне кажется, вообще можно шутить над любым. А вот там я больше о какой-то группе, наверное, людей бы не шутил. Ну, какие-то, например, чьи чувства я могу задеть, например, там, не знаю, условно, да, там, секс-меньшинство. Я вообще не сильно разбираюсь в этой теме, и я такой: не, лучше я не буду, чтобы никто-то не оскорбился. Кто-то такой: эй, мы вообще-то не секс-меньшинство, а мы там ЛГБТК плюс комьюнити. И я такой: my bad. Над чем в Беларуси мечты, новой нашей Беларуси, будут больше всего смеяться, чаще всего, и что будет самым веселым моментом? Я думаю, будут больше всего шутить над белорусскими реалиями, в том числе теми реалиями, над которыми мы сейчас не можем шутить. То есть это будет и политика, и культура, и артисты, и шоу-бизнес. Ну, то, что сейчас все обходят стороной, все говорят: нет, давайте лучше вот камни. Камни — очень интересный предмет. Вороны. Надо пообсуждать. Вороны. Светофоры. А вороны? А ворона на камне. Ничего себе. Камень, Видите, мы уже немножко стендап. Все, ты уже В можешь общем, выходить сейчас в Минск. можно записывать. Если вы сейчас не можете пошутить, можно записывать потиху, и потом эти шутки, ну, такая шутка отложенного действия. Да. Как бомба, только шутка. Ну, ты же это имел в виду. Продолжи, пожалуйста, шутку. 300. А, ты не готовился, я готовился. Вижу вас постмодернистом. Спасибо. Что можно сделать, чтобы в Новополоцке, не знаю, в Минске, в Слуцке, в Гомеле появились вот эти ДК, открытые для всех? Может быть, это нужны частные какие-нибудь, частный стендап-клуб, как в Москве есть вот эти бары. Есть ли у нас бары? Стендап-бары. Ну вот в Минске есть парочку, да, но там тоже, опять-таки, сейчас все очень плохо, потому что им говорят: вы не можете шутить про это, вы должны одеваться прилично, вы должны не материться. И в итоге такой, знаешь, стерильный комик выходит на сцену, такой: ну, кошки и собаки разные, конечно. И зритель такой: спасибо, вы это заметили, мы теперь будем знать. У тебя 5 миллионов, и ты можешь с Новополоцком для комедии или для города сделать все, что угодно. Давай. Да, ну вот я говорю, что это сейчас зависит не только там от самих комиков, от тех, кто хочет что-то сделать, да, чтобы там было много какой-то разнообразной стендап-комедии, там в Новополоцке, в Барановичах, Молодечно, в Минске. Но и, мне кажется, сейчас люди, которые зрители, они тоже должны как-то захотеть и поверить, знаешь, в белорусских комиков. То, что, например, произошло в Украине, конечно, это ужасные обстоятельства, из-за которых это произошло, но там в итоге украинцы, большинство, отказались от российского контента и стали смотреть на свое. И они увидели, что у нас тоже, оказывается, есть стендап-комики, они тоже очень разнообразные, они праздно шутят, у нас есть какие-то стендап-клубы, у нас какие-то есть стендап-объединения. И знаешь, как прилив поднимает все лодки. И типа кто-то, кто был крут, люди об этом узнали, они стали еще круче. Кто-то, кому не хватало вот этого внимания зрителей, на них стали ходить, и они там поднялись до какого-то достойного уровня. Это то, что бы я хотел в Беларуси, чтобы в том числе люди начали ценить белорусское, потому что у нас же как всегда было. Тебе надо поехать там или в Россию, или еще куда-то, чего-то там добиться, и тогда люди такие: у нас вот такое, оказывается, есть парниша, или там у нас, оказывается, есть такая команда КВН. Ну, то есть точно так же, как там в случае с ЧП, я общался там с ребятами из команды, они говорили: мы выступали там в Беларуси, еле там собирали какой-то там зал на 30 человек. И потом нас начали показывать там на Первом канале. Белорусы увидели, что это ж белорусы, это ж наши, давайте, мы тогда посмотрим. И вот чтобы как-то люди поверили в белорусов вне привязки, что они там чего-то должны достичь сначала где-то, и потом, ну ладно, дадим вам шанс, вы такие, оказывается, крутые, да. Нет, а чтобы сразу верили белорусы в белорусов. Это
на уровне доверия и эмоций, или это на уровне качества? Потому что я могу... Нет, конечно, белорусы хорошие, спасибо вам, ребята, молодцы. Но зачем мне смотреть на, не знаю, белорусского комика какого-нибудь, которого я еще не знаю, кто это, как тебя зовут, не знаю. А о, Пашка Воля шутит про орешки, кириешки, женщин с коренной. Как белорусу понять, что свои могут быть качественными и точно ли гарантия, что свой юмор качественный? Да, я согласен, это резонный довод, но тут же взаимосвязанные вещи, ты же понимаешь. То есть, если человек, который, как бы там не лез из кожи воск, как бы не старался, как бы не писал смешные шутки, все равно на него там не приходят, его не смотрят и так далее, но он теряет мотивацию, он такой, ну а зачем я буду стараться, если на меня так придет 20 человек, а так я не буду стараться 15, теряется мотивация. А если как бы к нему приходит этот зрительский спрос, когда на него там начинают ходить люди, когда начинают там смотреть его какую-то, не знаю, комедию, то, что он делает, он такой, о, так меня смотрят, так я буду еще стараться, чтобы им нравилось еще больше. То есть... Я согласен, что как бы изначально мы как будто в замкнутом таком круге, что комики не имеют мотивации, потому что на них нету там какого-то ажиотажа, а зрители такие, так они мне не дадут качества, я лучше посмотрю кого-то западного условно. Но если мы говорим про Беларусь будущего, о том, как бы я хотел быть, я бы хотел, чтобы типа и комики поверили в себя, и зрители поверили, что комики наши могут быть смешными. Часто, когда шутят про свое локальное, про Новополоцк, про какой-нибудь свой колодец, про деревню, то говорят слово «провинциальный». И шутки провинциальные, комик провинциальный. Как сделать так, чтобы это слово не становилось обидным? И вообще, обидное ли оно? Знаешь, как в песне «Пери-пери-пери-пери-пери». Да, периферия. Вот, возможно, я тоже так когда-то думал, что вот местечковость как-то и... Когда там в Минск переехал, да, я как-то, знаешь, где-то, может, даже иногда стыдился, что ой, я из Новополоцка. Я не из Новополоцка, я уже 2 года в Минске учу, я тут на Фрунзе был только что. А потом, когда я переехал в Киев, я там осознал свою идентичность, и мне так понравилось, что меня стали ассоциировать, что типа, о, это белорус, он рассказывает про Беларусь. Я специально говорил, что я из Беларуси, я рассказывал про Новополоцк. Да, там где-то были иногда шутки типа с подколом, типа у меня друзья возмущались, что в Киев там не приезжает Coldplay. Я такой, в Новополоцк не приезжает никто, ребята, так что расслабьтесь, кайфуйте от того, что есть. Вот там я осознал, что это очень важно, самоидентификация и тот контекст, в котором ты вырос, и упоминать про него, говорить, вообще никак не сторониться, а наоборот этим гордиться, возвышаться и рассказывать об этом всем. Потому что это то, что тебя определяет. И то, что, например, сейчас происходит в Украине, как я уже говорил, это в том числе заходит так не только потому, что зритель пришел, но и потому, что комики, они как-то переосознали себя, они вообще оторвались от российского контекста, и они такие, вот, есть Украина, мы будем шутить про наши вещи, про то, что нам типа близко, понятно, доступно. Точно так же и в Беларуси я бы хотел, чтобы комики осознали, что мы не просто там клочок земли, и нам бы, конечно, стремиться куда-то в Россию или еще куда-то, а что нифига себе мы там... какая-то крупная страна с классными, крутыми людьми. То есть я куда-то, например, еду выступать, и где-то я там пересекся с иностранцами. И они такие, откуда ты? Из Беларуси. Беларусь что это? Беларусь, садись, я тебе расскажу. И вот я хочу, чтобы все так, мы сейчас расскажем, а мы еще и шутить умеем, а у нас еще повара какие классные. А айтишка Беларусь, Wargaming играл, а вот так-то, это все мы, белорусы. Так, что? Дед Бородец, розовый шар. Да. Ты говоришь про свое, про контекст, про самость, про то, чем мы отличаемся или какие мы особенные. А о чем шутить нельзя? Про белорусов, Беларусь, если эти ограничения, и можно ли смеяться над собой, а также над белорусом, который рядом сидит, и так, чтобы его не обидеть? Эти ограничения сейчас существуют, но понятно, что в Беларуси будущего хочется свободных рамок, свободу слова. Свободные рамки, по-белорусски как? Вольные ограничения. Видишь, это пока не вытравить из головы. Это, кстати, свое. Вот мы на своем поговорили. Да. И чтобы комики были, которые шутят над политикой, комики, которые, не знаю, шутят над политиками, и чтобы политики, у них была достаточно самоиронии, чтобы они такие... посадить, покарать, чтобы такого не было, типа, да, я иногда, конечно, даю лишка. Вот такое отношение, чтобы было. Чтобы политики, не знаю, приходили на какие-то комедийные шоу, как это происходит на Западе, где там, не знаю,
где этот финская это премьер-министр там приходит и что-то там, появляются какие-то видео, где она выпивает, она такая, ну я человек, но я выпиваю, а вы что, не выпиваете? На себя посмотри, елки-палки, сидишь тут такой весь с заплывшимися глазами пьяница, алкаш. Ну, я хочу, чтобы, знаешь, чтобы давали ответочку, типа. Вот, по мне вообще комедия, она должна бить вверх, а сейчас, понятное дело, там, что в Беларуси, что в России, комедия бьет вниз, шутим там, вот, не знаю, дворник шел, листу сметал, а я думаю, ха-ха, дворник. А чтобы наоборот, типа, ну что, премьер-министры, вы видели этот закон? Ну они там что, обкурились и придумывают это все. И чтобы премьер-министр в Твиттере, ну да, конечно, закон качественный газ, да? пересмотрим. Да. Чтобы это было вообще в порядке вещей. То, что самоирония, это прекрасно. И когда над тобой смеются, это значит, что ты все делаешь правильно, потому что, ну, ты же не робот, мы все не роботы, которые «я совершаю в жизни только идеальные поступки». Нет, ну, мы все ошибаемся, мы все какие-то косяки, и когда это типа «вот тут ты косякнул, ха-ха-ха, окей, я это исправлю, резонно». Вот об этом я мечтаю, чтобы комики могли шутить над чем угодно, но это не было так, что мы ничего не можем вам сделать, ну ладно, мы потерпим. А чтобы все остальные такие, о, да, вы, конечно, нас подъегорили, пропесочили, прошлись по нам. Про реперов будешь говорить? Какие-нибудь еще слова из этого словарика? Есть что-нибудь такое? Что синонимы? У меня тоже есть. Лютая стужа сегодня. Вместо того, чтобы сказать, что, в принципе, на улице не очень. Кстати, это же идея. Юмор, получается, смех может белорусов раскрепостить. Потому что мы, ну, по сути, такие мы правильные. Мы любим, когда все... Рамки, когда чистенько, когда все по закону, по правилам. Но если после того, как ты ошибся, допустил ошибку, не знаю, оговорился, совершил что-то дурацкое, после этого только посмеялись, они написали тебе 100 тысяч комментариев о том, как ты не прав, какой ты плохой, как себя нужно распять, то, наверное, да, и жизнь будет получше. Как еще смех может? Смех, юмор, может быть, даже веселье может изменить жизнь белорусов в будущем. То, что ты говорила, выработка эндорфинов, как будто бы действительно, когда ты искренне смеешься, не как сейчас у нас в Беларуси Гарль, скрывающий боль, типа. Нет, а типа искренне, да? Не просто как Джокер такой. Да я смешно, чего, я вот смеюсь, вот, видите? Нет, а искренне, когда типа ха-ха-ха, это. Мне кажется, вот я понимаю, что мой пример не прям характерный для всех, что, но я вот, когда мне искренне смешно, когда я кайфую, у меня вот сразу такое настроение, что это... А может, телефонную будку перевернуть? Но не в контексте, типа, я варвар, а в контексте, типа, вот хочется вот этой вот радостью как-то поделиться с миром. Ты думаешь, я переверну, потом обратно поставлю, просто, ну, это же будет весело. Вот такое настроение, чтобы что-то такое сделать, ну, может, дурное, но вот мы это потом исправим, и будет зато как-то получим кайф в моменте. Вот такое, знаешь. Есть у тебя вот, мне кажется, когда вот у меня было... В юношестве такое, когда вот я знал, что вот мы в пятницу запланировали какую-то тусовку, там у кого-то хата свистит, вот, кстати, белорусский тоже, хата свистит, я не слышал в Украине такого, хата свистит, и ты уже в пятницу что-то идешь на пары такой, уже такой, знаешь, типа в предвкушении, типа, ой, мы там сейчас устроим, и вот, чтобы вот такое, знаешь, типа, вы поржали, что-то такое, предвкушение, типа, вот такие, когда ты звуки издаешь, потому что тебя распирает, это какие-то такие первобытные, такой... Вот такое, знаешь, хочется. Представь, что в Беларуси будущего Министерство культуры, если оно еще останется, решило провести реформы. Фестивали будут реформировать, праздники, городские мероприятия, вот эту всю культурную движуху. И тебе сказали: Максим, здравствуйте, мы смотрели вот в 23-м году программу «Белорусская мечта». Хотим обратиться. Ваши 5 пунктов, как улучшить белорусскую культуру в целом, ну и, понятно, повлиять на белорусов, чтобы они стали счастливыми и больше смеялись. Сложный вопрос. Отвечай как замминистра. Да нет, ну, во-первых, свобода творчества, свобода самовыражения. То есть предоставить артистам свободу, реально пусть зритель решает,
как это будет, чтобы не было вот этих всех инстанций, с которыми ты должен согласовывать все бесконечно, переписывать, там, не знаю, по чему-то хотению, по чему-то велению. Ты как недовольный функционер сейчас уже. Да? Не, ну просто хочется, да, серьезно как-то поразмышлять над эту тему. Свобода творчества, отсутствие цензуры, отсутствие контроля, предоставление возможностей, там, не знаю, каких-то административных, территориальных, финансовых в том числе, ну, чтобы поддержка была. То есть очень сложно, когда ты все сам, знаешь, Кать. Ну вот, ты, наверное, меня понимаешь. Я 30 лет слушала, человек все сам делал, поэтому да. Как только ты начал мечтать о будущей Беларуси, ты так приосанился и сказал, территориальная, значит, ресурсная база, значит, ну давай, ну, я имею в виду, чтобы... Мне интересно, к чему мы прикатимся. Голосуйте за нашего кандидата. Нет, ну я, конечно, да, я там не организатор и так далее, я сталкивался с какими-то моментами, но вот я говорю, как бы мне хотелось, чтобы было. И, конечно, чтобы была реклама, чтобы был спрос на это все, потому что, опять-таки, надо еще, конечно, пока доказывать, что ты имеешь право там делать, не знаю, любимое дело. А нужно стимулировать вот эти продажи билетов, стимулировать, как на хоккее. Исходите, школьники, послушайте шутку про порно. Ну, как ты любишь. Извините. У меня, если что, не только про порно. Сходите, школьники, послушайте шутку, посмотрите, как дядечка шутит. Нужно ли это как-то на, не знаю, государственном, социальном уровне? У нас же останется, надеюсь, отдел идеологии. Для чего мы здесь распинаемся? Отдел идеологии, который распространяет. Возьмите билетик, вот Славочка Комиссаренко, вот Макс Коновал. Может, такое что-нибудь? Да нет, такое вообще по принуждению. Ну, как ты видишь людей, вот этих военных или кого-то будут сгонять, которые придут на стендап-комедию такие... Смейтесь. Ха-ха-ха! Стоп смеяться. Вольно, расслабьтесь. Смирно. Смейтесь. Ха-ха-ха! Вольно. Ну, это ненормально. А ты концерты, я смотрю, часто смотришь. ОНТ, да? Подсматриваешь. Да. Я именно про рекламу здорового человека, когда говорят, вот есть комедия, обещаем, будет смешно. И пусть человек уже сам решает. Но я бы хотел, чтобы люди верили в то, что будет действительно смешно, и это оказалось действительно так. Мы можем продолжать бесконечно смеяться. Вы видите, этот выпуск уже заряжает. Я надеюсь, что Беларусь будущего будет выглядеть именно так. Ты включаешь белорусский YouTube, белорусское телевидение, ты приходишь на белорусский фестиваль, и все смеются, и все счастливы, наполняешься этими гормонами счастья. Я надеюсь, вам было классно с нами. Я надеюсь, что вы уже поставили свой лайк, написали комментарий, или, может быть, нас пожурили, или предложили правильную шутку, которая больше подходит для того, чтобы шутить про белорусов и Беларусь будущего. Это было шоу «Белорусская мечта». У меня в гостях был Максим Коновал. Нашутил, нарассказывал, намечтал, признался, передавал привет своему отцу. В общем, грешил как мог. Вот этот человек. Весели нас и дальше. Вот пусть Беларусь будущего будет полна такими людьми, которые готовы друг друга поддерживать, которые готовы ходить друг к другу и в программы, и на стендап, и чтобы мы друг друга любили, уважали, и побольше мечтали, и побольше смеялись. Спасибо, что позвала, Катя. Ты когда напрягаешь что-то, оно все остальное расслабляется. Да, думаешь? Ну, надо Я попробовать. не думаю, это все модели на следующее интервью говорят, приду. у тебя чтобы был такой открытый взгляд, знаешь, такие влажные глаза, типа такой искренность поперла. Тебе нужно просто задницу так собрать и так. Ну вот. Это такой. Представляешь, что там ножичек? Томное. Ты можешь не представлять, если хочешь. Все, это карандаш. Найдется, да, в студии? Дружок.